Здорово, служивый. Здравствуйте. Как дела? Где службу ратную несешь? Я что, нигде вообще не воевал службу. Да ну как так? Вроде человек серьезный. Сразу видно положительный во всех отношениях. Родину. Родину. Да ну перестань. Эх, настало время запасных. Понимаешь? Настало время типа война начнется конкретно и все запасные хуяксы и мы все пойдем ну правильно правильно Значит, я тоже так считаю надо да. брать с собой сидор так сказать лопату да. что такое что, что, песня, что? что такое Одну песню слышно типа украинскую песню какую-то. какую это какую? наши пели эту я понимаю на минутку я отлучусь на минутку я скажу эту песню по-моему, он бухой. За слушать твою песню? Ну, наверное, нет. знаешь, я не привык э, вражеские голоса слушать. А ты, судя по всему, не, судил, не, я, наш, я, я, ошиб, наш, я, не я ошибся. я ошибся в тебе, это да? Наши. Это наши спели, наши русские спели. Перевод. Ну, передели песню, переделали нашу. Украли, что ли? Ну, типа, переделали. это наши ну, Украли, спели. украли. Ну, типа, опять, да, опять украли ужас. Разве можно? Это ютуб. Не-не-не, это ютубер украли, ютубер украли. Да это уже Это ужасно. Воровать это... вообще плохо. Ты знаешь, что воровать плохо? Ну да, но это же ютубер, не не я же, а ютубер. Точно ты не, не причастен? Не -а. Смотри мне, я человек очень суровый в этом отношении. Сразу руки. Да понятно, что ютубер или, или твой человек украл? Эти ну, убили негодяй, негодяйский, негодяй. Ну, а ты готов, готов, так сказать, не посрамить честь Отечества? Готов. Ну, для начала я давай готов. как бы познакомимся. Зовут меня э, подполковник. Ты в доме? Нет? Нет, я заместитель Белгородского городского военкома. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Ух ты, это серьезно, да. Да, ну у нас же в соответствии с федеральным законом частичная частичной мобилизации. Я, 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 я не против, а если я немножко выпил, не против. Да, конечно, конечно, конечно. Бухай, бухай еще несколько дней, бухай, а потом, так сказать, мешочек в руки, и к нам, к нам, дорогой, к нам. Вот да, и да, поддерживаю, вот. Конечно, поддержим, поддержим, денежку дадим. Зарплата у Найк. нас, зарплата у нас маленькая, но хорошая. А почему-то на тебе маечка американская? Что это за дела? Не, где маечка, где это Nike. Nike, американская маечка. Это, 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 это бандана. Бандана я знаю, что такое. Опять-таки слово английское. Я не понимаю. Nike. Nike, Nike, Nike это американская Nike. фирма. Вражеская. Давай сжигай, снимай, сжигаю, потому что это не годится. Я должен быть в тебе вот абсо... расст... я должен в тебе... Твоя я твоя должен быть в тебе не абсолютно не уверен. Докажи свою любовь вот к родине. Для не начала не для не начала не уничтожения не вот этой контрафактной продукции не проклятых не пиндосов. Не Правильно. А ты в чите живешь? Да, они все носят на найп, все вот. У вас да надо, надо поработать над вашим народным населением, на то ну квартирный вопрос его испортил слегка, я считаю. А это Китай, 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 это Китай. Да какая разница, налоги все равно идут в США и на Хаймерса вот эти триклятые, которые убивают, а убивают он, а наших он, мальчиков. А Почему у тебя ногти грязные? Ты представитель народа России, а у тебя ногти грязные? Я не вот, там картошку под ногтями сажать можно. Ты о а чем вообще? Как ты в армии служить будешь? Это я бабушке помогу. А ну, по правильно, это дело очень полезное. А сейчас пошел и помол. Молодец. Тут, тут тебя хвалю я. Вот теперь тебя хвалю я, потому что ты грязнули. Да, Майдадеру угодил, не угодил. Не угодил. Сожги Майку, тогда поверю Ты тоже не тубе, да? Сожги, Майку. Ну а как я тебя возьму в армию, когда ты в американской магии ходишь? А ты сегодня слушаешь ты джаз, а завтра Папа, родину, а завтра най, родину продашь. Потому что это американская фирма. Налоги от производства этих майок идут на производство хаймерсов F16. Сожги майку немедленно и не позорься перед офицером. У меня вот моя вот моя майка военная пошита в Российской Федерации в острове, господи, в городе Гусь Хрустальный, а, могу, Гусь Хрустальный, не да, какой не какой-нибудь там най. Дали, вот, приедешь, приедешь ко мне, подпишешь контрактик, зарплата у нас маленькая, но хорошая, и получишь маечку, да. как у меня, лет через пять. Вот, видишь, бах, эти, которые могут избивать, избивать. Я никого не избиваю, я никогда в жизни не бил солдатов. Что ты, у меня сержанты солдатов лопят. Что ж, я буду руки об тебя морать У меня сержанты есть, которые лопят солдат. Нет, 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 другие говорят, что избивали. Другие, да, другие избивают. Но я, офицер, морать руки от тебя, червя, не буду. У меня сержанты для этого есть. Будешь плохо себя вести, будешь на яме. А майку сожги сейчас, нет, нет, а майку нет, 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 сожги сейчас, на сейчас, на прямо сейчас сожги майку, иначе, ж, понимаешь, считаешь небольшой город. И у нас там военком, кстати говоря, Роман Иосифович его зовут, знаю его лично, фамилию не помню, Роман Иосифович, подполковник тоже, как и я. Путин говорит, что все России не сожгут Nike. Меня сейчас все Россияне немало волнуют. Меня конкретно ты волнуешь. Сомнения, это у меня братец вызываешь Сомнения, понимаешь? Я не могу сейчас жать, я же не буду голо ходить. Ну, как по мне, так лучше голом, чем в американской маечке. Не знаю, не знаю. Это не Америка. это Китай, Китай. Nike это я... американская фирма. То, что ее сшили это в Китае, китай. ничего не значит. Налоги китайцы отдают американцам. Это они нам рассказывают, что они нам союзники. А на самом деле сами сидят и думают, как бы у нас забайкали отжать. Так вот сказать, Китай это наши не союзники, да? Партнеры, но не союзники. Союзники это те, кто воюют вместе. Союзники архай. это архай. те, кто воюют вместе с нами. Там Зимбабве, эм, Эритрея, э, кто там еще? Ну и все, собственно говоря. А это партнеры айфон, просто. Половые а, партнеры, айфон, они нас сношают просто, и все. Айфон никто создал? Так ладно. Американцы создали Nike. Американцы. Айфон, айфон, айфоны. Американцы создали, понимаешь? Все создали, к сожалению, айфон. американцы. Вот как это не печально, все создали американцы. Интернет, кстати, айфон, вот да, проклятый, да. треклятый интернет, тоже америкосы, вот эти вот. Эх ты ж этот <танцес> старик <танцес> Байден. Куда же ты? Куди ж ты втик? Эх ты ж, а жаль, а жаль. Було б цікаво понаблюдати, як він палить, Майку.